Всем привет! Рада вас снова увидеть на нашем канале магазина Тенов. В данном видео мы с вами будем рассматривать нагревательный элемент для стиральных машин Samsung старого типа, которые непосредственно снимаются с передней части бака. Вот так они выглядят. Тены производства Термоват Италия. 1900 Вт с датчиком температуры. Купить данные тены вы сможете в нашем магазине, перейдя по ссылочке, либо задав вопрос в Viber, WhatsApp по номеру телефона, также в описании. Всем спасибо, что смотрели. Ждем ваших заказов.